привет, друзья! С вами я, Кеша, и сегодня мы поиграем в игру под названием Метель. Поиграем мы за... Давайте попробуем поиграть за Алана. Сегодня работа немного затянулась. Так. Ну, конечно же, да уж. Отмычечка. Нужно выбираться отсюда. Да что ты говоришь? Надо поискать и молот. Вот он, молот Тора. Единственный и неповторимый. Твою же мать! Кто это там шумит? Кто это там шумит? А это я. Быстрее. Спидран. Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А он заметит. Еще бы. Он заметил нас. Еще бы он нас заметил. Хи-хи-хи. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Фу, Видимо, слава показалось. богу. Да, тебе показалось. И сегодня мы посмотрим, что будет с маньяком. Мы не просто будем проходить. Я иногда все забываю. Нет. Что это за шум? Но вроде я успел. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Вот эта музыка прям у меня в душе стоит, как будто мы сейчас просрем. Так. Возьмем мы часть кирки. Сейчас нам нужен будет ломик. Проходить мы недолго будем, но заодно мы посмотрим, что делает маньяк. Я вам покажу, ребят, все, что делает маньяк. Когда мы уже сбегаем на лифте, вы, наверное, задумывались, где он сейчас. Может, он подходит к лифту, а мы его не видим. Может быть и так. Лом. Рукоятка. Ну, вообще-то это игла. Да, берись. Да, все. Так, положим. Да? Так. Ага. Так. Чтоб не забыть. Это что еще за вещь? Он хочет нас повесить. Не поддается. Чего там не поддается? Ладно, пересмотрю, когда сниму. Пин-пин-пин-пин. Пин-пин, бамблби, амчуальный вафоми. Черт. Что это за шум? Чертяка. Хи-хи. И хи-хи-ха. Я закрыл те двери там. Ёпарасоте. Я все купил, сразу говорю, только у меня нет костюма доктора. Мы сначала притащим какой-то ящик, а потом уже посмотрим на это все. А? Так, погоди-ка. погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Показалось. Господи.
Двигайтесь на маркер. Ага. Сейчас будет прохождение жесткой штуки. И вы, ребят, видите, что делать, когда маньяк близко. В общем, поддаем напряжение. Нет, нет. Какого черта? Такого-то черта. Рычаг! Нет, а где рычаг? Не буду я возвращаться в клетку. Сейчас все заново проходите, ребят. Давай, давай, быстрее. Ну, сейчас мы поддадимся маньяку сначала и заново будем все проходить. А ну живо, открывай дверь. Да никогда. Ой, опять тут трудиться. Нужно выбираться отсюда. Но я не ленивый, поэтому придется... Ой. Почему я решил, что это все открывается отмычкой? Вот прям угадываю, где молот Твою находится. же мать. Что это за шум? Прям отгадываю, где молот находится. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Да он вообще, эта клетка, можно сказать, не для жертв, а для собак. В общем, вернусь, когда пройду всю игру. Это будет очень сложно. Сейчас, ребят, мы узнаем, что же находится там. Когда маньяк... Конечно же, отламываем кирочкой. Этот маньяк вообще страшненький. Попался. Ты, черт возьми. Так. Там, где и ты. Не пойми где. Пилка по металлу помогла. Ну или по ноготочкам помогла. Сейчас, ребят, открываем. О, какой хорошенький. Жаль, что его погладить нельзя. Не, он такой миленький. Не, ребят, ну посмотрите на этого красавчика. Ладно. Так, ребят, открываем эту главную дверь, где особенно маньяк находится. Сюда можно? Блин, нельзя. А что там, стена? Ёпарасете. В общем, вот маньяк. Нас не поймал. Он не хочет нас ловить. Кстати, а вы видите, и вот тут кого шрам тут. Вот тут ему воткнули что-то вроде. Тут ничего больше нет. Ну, если честно, только у него тут шрам. Кстати, а где лифт? Лифт! Ёпарасете. А все еще пооткрывать можно. В общем, мы сейчас пойдем игру, наверное. Не, о, вышка. О, ребят, видите вышку? Давайте поднимемся туда, а? Давай. Ведь. И подниматься сюда можно, не бой. Попался. А зачем мне открывать, если маску я уже забрал? Хреново. Все-таки давайте откроем дверку. 0,7 там, да? Да. 0,7 еще что-то там было. 0,7 и подальше наугад. Попытаемся. Попытаемся, ключевое слово. Попытаемся. Что-то вы матери. Всегда хотел узнать, что в колодце. О, мы в колодце! А? Ёпта. Все мы заставили. А в колодце ничего. Драпам-пам. Ну, в общем, ребят, мы узнали. Ну, а с вами был я, Кеша. Всем пакета. Пистолета.